Чем больше у человека что сказать, тем меньше для этого надо времени. я думаю, уложусь. Я даром человеческой культуры. Культурной культуры. Потому что вообще говоря, культура в первом приближении в философском смысле это все, что не натура. Все, чего коснулось, руки, дух, душа человеческая. Это и загубленные реки, и освенцы. И это тоже, это тоже -культур. культура. А вот, а уже в самой этой культуре, в первом приближении, уже там развешивают аксиологические прочие кванторы, то есть там антикультура на другом полюсе. Ирочка. Юг, лето, вечер, пляж, его другим голосом кричит: помогите, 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 сам справлюсь. Вот. Так я о культурной культуре, о той, которая создает, со со составляет, образно вот, говоря, ядро. А вокруг, на периферии, кипящий слой. Вот там там слой, там и антикультура, как, -как антипод культурный. И там, конечно, вот это чуть-чуть культура. То есть субкультура, суррогаткультура, псевдокультура, вазикультура и так далее. вот если бы не это ядро, давно уже осуществилось обучение, тем более, что это не стихийный процесс, а вполне даже направляемый, инициируемый, поддерживаемый уходящим небытие в меру предыстории. Кино, конечно, не будет, и альтернатива грустная, или все вместе туда, то есть спалиться в рукотворном апокалипсисе. А у меня что-то такое подозрение есть, что едва ли они любят эту бренную жизнь, таких ее самых примитивных измерениях, там, плотские утехи и прочее, меньше нас сытые, жирные. Так чего они нас эти пугают? А вот если по исторической необходимости, то есть не сжираясь, тогда, тогда все будет по И этот процесс с нарастанием, динамику такую набирает, осуществляется. Так вот, это ядро культуры можно еще иначе назвать классикой. Нет, нет. А что такое классика? Классика это не приходящее приходящее. То есть это возможность распредмечивания в новых и новых контекстах. Вот сказал, а через два с половиной тысячелетия читается, вроде вчера сказал, а может даже завтра сказал. Вот сделал, а стоишь и не имеешь. Вот нарисовал, конечно, может подбежать какой-то хлыщ, дорисовать усы Мони Лизе и сказать, я художник, я так бачу. Но он же по поганю мою не слухал, Ну, давно вже померла, вдова в У нього антидот був проти цього, я так бачу. А це ж кредо, это принцип. ні, не, не принцип, це кредо По -по -по постпозитивізма. Ну, Постмодернізму. У кожного своя істина. Або Ганя казала, ти так бачиш. Бодай тобі повилазило. На русський не переводиться. Ідіома. сугубо українська. І от я хочу сказати, що я щасливо. Освобожден от необходимости вникать в какие-то моменты вопроса, потому что я злоупотребил чуть-чуть ресурсом административным, и не, два, не две странички наваял. Это не показатель того, что умный. Я еще раз говорю, чем больше чего есть сказать, тем меньше надо времени и бумаги. Но я наваял там страниц 20, формат А4. Ну там прессовалось, ну там страниц 6-8 есть. Будете читать. Будете читать, не будут рассказывать своими словами. У нищих слуг нет. Но я хочу заточить внимание именно этой аудитории, особенно взрослой. Ну, дети тоже, когда надо, они поднимаются, они не, не просто массовка. Это показали недавние события, связанные, кстати, с нашим университетом, который в него и не размножается. Вот, не трогайте, не можете или не желаете помогать, не помогайте, не мешайте. Мы давно уже готовы платить, чтобы они не ходили на работу. Вред меньше будет. Все знают. Сой мне надо... Речь идет о таком фрагменте управления, потому что управление везде собралось минимум двое. Один уже готов делить, разливать, другого послали в магазин, третий мой стаканы. Это вообще полная, э, полный набор субъектов управления и объектов. Ну что, бывают субъект-объектные, бывают субъект-субъектные, в идеале могут быть субъектностно-субъектностные. Так я в управлении в науке. Вот зачем я. я назвал так немножко фривольно, потому что не такой погоды не бывает у природы, хорошей или плохой, если она не вовлечена в взаимодействие с социумом, с культурой. Она просто есть. И в этой своей естественности она никакая. Не ни добрая, не хорошая, не злая, не уродливая, не красивая. Просто есть. В этой своей естественности, еще раз говорю, никакая. Даже никакая, потому что никакая это тоже уже характеристика она просто дед... а вот когда втягивается сразу становится э, каким-то чем-то так, так грамматика здесь ни при чем и совсем не э, падеж творительный ничем не выламывается он такой же милый, хороший, русском великом, могучем, как все остальные падежи украинские мовы орудный ведминок. но вот вы вот внимательно посмотрите, такой социологический прикладняк осуществите дома, когда будете листать. Процентов 20 название тезисов, это вот как раз подтверждение того тезиса, что нельзя управление базировать на творительном падеже. Кем-чем? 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 Игра в одни ворота, деформированное взаимодействие, то есть воздействие. Но это общий случай управления. Я об, об, управлении, об образовании. Дело все в том, что та программа, потому что это только человеку, который хочет заблуждаться, до сих пор кажется, 20 лет прошло уже почти, что это такие случайности, вот истечения, и все какие-то неудачные, грустные. Нет, это программный совершенно процесс уничтожения, ускорения образование. Вот помните, с чего начиналось? Мы не рабы, рабы не мы. Правда, по аудитории думают, что там написано «рабы не мы». Кто помнит эту фразу вообще? Рабы не мы, мы не рабы. То есть рабы они. Нифига. Мы не рабы, рабы не мы. Одно слово, как мы. Потому что когда ты нем, а речь слово язык действительно смысле, ты не задаешь вопросов и тем более не ищешь варианты ответов на них. И закон Диоклетиана, и закон южноамериканских штатов еще в 18 столетии на горло каралы за спробу научить рамоти и рахунку раба. Раб это не человек вовсе, Рез есть среди вещей, орудие говорящие, есть молчащие саха, есть мычащие вол, есть говорящие, раб. То же самое, но в 20-21 веке это уже сложнее делать вот так, тупо, примитивно. Делается сейчас. Идет абсолютная деинтеллектуализация. И процесс этот положен на партитуру программы. А программа называется «баллонка». И она почти все уже подгрызла. Это не баллонка, это «Бультельер». Он такой свирепый, знающий ему, дают цель, он кидается. Вот постепенно. Уничтожили феномен корпус доузовской подготовки. Резервуар, с которого мы брали, искали своего студента. Мы, они, они, нельзя же без этого, без предвузовской подготовки похоронили на сильновой кол величайшее завоевание нашей страны безотрывную форму сначала вечернюю лет 15 назад а вот рыкнул и заочный институт ну юристов еще идут ну, судить же хотят знают что это бьют свои немножко еще жертвуют нет а больше заочной формы нет в КПИ она абсолютно на ноле да еще коммерческая это сотворили самую большую гнусность, то есть по сути дела это уже даже не уничтожение, это растление. Что такое поступать в любой вуз страны на любую специальность, в смысле подавать документы, лишь бы ксерокс не сломался. копии. Это, это развращение, потому что когда сведешь за руку малолетку в 14 лет, вот если парню 15-16, когда пубертатный период, выбирать между конференцией по управлению с участной технологией, по перспективные идеи, исходить в бардак, да еще за счет дядяных денег, он, боюсь, выберет на нашу конференцию. То же самое, что-то напоминает любовь, но только напоминает. Потому что человек должен вслушиваться в себя. Это сковородиновская Сковорода, вот Спинозовому поколение строго говоря, почти современники, Сковорода создал теорию социальной педагогики. Из трех видов производства вещей, идей, людей, самый сложных людей, и вот Спиноза, хай ше мова, молодо литературно там, тесе, это я не знаю, и вот эта идея сродного труда, вот эта идея веселья души, если ты занимаешься своим, вот это, и, и соответственно, острубнелости, если не своим, а чужим, так их этими остолбенелыми, их этими остолопами сознательно делают. Я уже не говорю про экзоты типа того, что м -м, действительно вот, траектория вилного обучения. Вчитываешься, блин, первокурсник, абитура, зелень будут учить доцента, профессора, КПИ, везде, чему тот должен учить его. Ну, до, слава Богу, ласка Божия, недолго цей галатский инноватор затримался. Но тут починалось такая, что не дай Бог, я уже не говорю про мовну, контрреволюцию. Это вымаривание абсолютно и русского языка, искусственного насаждения, а искусственного мира не будешь, даже если понимаешь, что это надо, и так далее. И насаждение английское. А это же и есть экспансия империализма, то есть для завтрашних хозяев мира, ну, правда, хотеть не вредно. Там облом еще скорее быстрее будет, чем, чем тут его почувствовать. Вот. ли, ласка Божья. От зараз на підході не просто халепа. Я рада, ти що так почуєш? Оси Дмитрович тобі не скаже, він зараз про газ буде розказувати. А, а як не буде людей на його газ? Вася. А, ця халепа це так званий проєкт закону про вищу освіту, який в режимі наперстотні 100 тысяч студентов Украины единогласно одобрили, это такой как бы пебисцит, и все уже на каком-то сбеге по тайному. Я на третий день такой узнал где-то было. Третий съезд осветян Украины. Третий съезд на образования Украины там. Единогласно то самое. Вот это последний осенней колл нашего образования. Потому что она абсолютно однозначно сохраняет мертворожденные, давно уже сдохшие. Они никогда не жили. Вот эту ступенча, то есть вот я все э, искусственные, я вот кандидат, доктор сам сдохнет. Ему не на чем бодироваться. Я ублюдочные пейджи доктор, доктор философии, порошковой металлургии. Это еще хуже, чем та ступенча, то есть никому не нужна. А это будет полный готовык. Но у нас же люди есть по профессии имитаторы. Даешь. Он про и их спать, а там заедет солнце, не заедет солнце, ему по барабану. Имитаторы – это страшная штука, их очень, к сожалению, много, их может даже больше, чем халявщиков. Избыточное число, могут поубить, могут залезть. Однажды вошь человека насмерть не зажрет, но если очень много, и регулярно, и постоянно, и ослабленного, угробит. Поэтому, пока у нас еще очень мало времени осталось, но оно есть, скоро эти слуги народа будут искать, да они все равно такое о себе думают, они вспоминают об этом одноразовом народе у нас, то есть об электорате раз в четыре года. Ну, иногда чаще, потому что не терпеть, а уже нет. Выборы, все, в уже может не ма. фальшивые выборы, выйдем все, вы оппозиция, вы злочинная влада. га га. Кто его судил, чтобы сказал злочинец? А кто, кроме суду, может, мое право сказать? То есть, ведемся. Так я вам хочу сказать, что цей, я его читал, этот проект, это гимн, гимн оправной диалектики Это не то, что торжество, ну, торжество даже слово-то хорошее какое это апофеоз воздействия. Это какое отвязанное, ну, я не знаю, это агония. Это агония. Вот кто-то мне в прошлый раз счастливо рассказывал, что э, Рома, агония, агон, огонь Ну ладно. это Ага. Так вот, боюсь, что мы проиграли это соревнование злю, невежеству, уродству и лжи. Они-то считают, что точно проиграли. А я боюсь, что проиграли. И вот на это боюсь, уповаю. А вдруг нам это не понравится. Мужчины и женщины. А иногда женщины... Мы вот помним наши события, я вот 26-е помню. Мужики, не всегда станут грудью, но за спинами женщин. Поэтому надо... Иначе... Ну, хай не мы. Наши дети и внуки мают жить в нормальных умовах. А нас очень стремко делают по плану лавины. Поэтому даешь диалектическое, то есть недеформированное управление во всех этих. Благодарю вас за внимание. Я закончил. Мы, может быть, немножечко будем последовать, насколько нам Программки нарушать, ну люди, процесс учебный идет, ну, а вот и все, но назначаю.